Приветствую. Хочу показать. Попросил меня один человек собрать ножик на плашках медных. Я себе как-то делал, ну прям сам из медных вырезал. А тут увидел на Алиэкспресс вот такие плашечки медные продаются. Решил заказать и сделать человеку. Вот посмотрите, как они сделаны, фрезеровочка. Очень аккуратно все. Вот эти места, где должны стоять оси, в принципе, правильно, как на оригинальных алюминиевых, сделано возвышение. Не знаю, наверное, не получится. Вот, маленько видно, да? То есть эти места выше. И поэтому не даст закусывать. Своего рода такие шайбы интегрированные. Вот. То есть сделано хорошо. То есть вот это вот, то, что сейчас видите, здесь чернота такая. Ну, это уже от рук окисление пошло. Но это же медь все-таки. А вот здесь вот этот я зачистил. Зачистил. Вот такой штучкой продавец положил. Полировальная такая штука. Вот это я уже тут абразив такой. То есть он очень аккуратно, бережно убирает вот эти следы. Но ничего лишнего не снимает. Вот. Нож будет двухрядный. Что у нас тут? Получается оси и шайбы. Нож человек попросил, ну, который как бы донором будет, это Alox Electrican, который с таким клиночком интересным, маленьким, потом позже покажу. Вот такие шайбочки, то есть этот должен быть 2,5 мм толщиной, а этот 2. Вот здесь 2,5, а здесь средний 2 под ось коромысла, под ось пружин. Ну-ка, попробуем. Так, ага. То есть здесь одна оська, вот это вот, и винтик. Хотя я думал, что они, вот эта центральная часть идет отдельно, и с двух сторон винты закручиваются. Ну, в принципе, можно и так. То есть вот он встает сюда. Встает. Ну, туго встает. И вот, в принципе, практически за подлицо. Чуть-чуть торчит. Короче, буду собирать, потом покажу. Буду собирать. Сюда. Вот. Это еще плохо, не знаю, может, взрыв? Нет. Так, можно? Все. Два. Быстро. Так. Ну вот, все протянул. Получается такой нож. Это не задействована запчасть, потому что тут латунный лайнер. Получился, значит, вот такой нож. Единственное, здесь выходит, вот здесь вот немножко зазорчики есть по сравнению с этой стороной.
Но тут, видимо, толще получается пакет из-за вот этой шайбы проставочки заводской, которая ставится на сторону шила развертки, потому что она тоньше, чем клинок. Из-за этого пакет получается немножко толще. Вот. Вот так. Все щелкает. Клиночек щелкает. Клинок электрика тоже. И открывашка. Так, пересобрал я все-таки нож. Уменьшил зазоры с этой стороны. Но все равно, вот если вот так вот не смотреть, все зашибись. Если сравнить с этой, то здесь немножко больше. Ну уж не знаю почему, наверное, уже точно вот из-за этой шайбы. Но ее проблематично там настолько тоньше сделать. Она большая, и мне не получится это сделать. Вот, но тут микроны. А так вот, все отлично получился. Качество изготовления плашек классное, все подошло практически идеально. Встало на свои места. Мне понравилось. Здоровски. Ну и получается будет вот такой вот ламповый нож. Классный. Который со временем запатинирует, и потом будет такая красота на кармане. И даже вот эти отверстия, наоборот, интересно, контраст меди и стали полированной, да, то есть когда запатинирует, она потемнеет, станет там темно-зеленоватой, где-то коричневой, царапки появятся, и будет проблескивать вот эта сталь полированная, это будет красиво.